Дали даже вот, лучшие игры более уверенные победы. Вот, но вот, как на ваш взгляд, что получалось, что не получалось у вас и у Ну, Все знают, что Николаев очень тяжело играть. Мы, может быть, где-то э, дали слабинку, где-то в защите плохо сыграли. Поэтому и такой результат получился. Да. Э, в первой половине хорошо сыграли на подборах нападения. Ну, в принципе, и Николаев у нас подобрал вас это самое, 10 подборов нападения. Это плохо. Но я считаю, что он, в принципе, Николай, чуть, ну, плохо защитить. Ну, Ваша личная роль э, вот заключалась мы так понимаем, что в обеке Шубанки или же еще кого-то? Нет, нет. Э, Любой, кто, ну, поем, да. Mm -hmm. Любой, кто говорил мячик, моя задача была дать, ну, струднить. Ну, как и на ваш взгляд, вот вы со своей... Правда, Попов, по-моему, больше не выступал после первого периода, да? Mm -hmm. Попов не выходил. У него да. травм, э, ah, травма, а, да. Молодец. Так что ты отказался, как бы, в одиночестве. Ну, да. Получается, да. И все-таки в концовке, за счет чего, как ты считаешь, победа вот, победу скользнула из Николая в Южный? Ну, я думаю, мы собрались в защите, хорошо сыграли, так тренер сказал, нападение, но вот тогда получился результат. Спасибо, Александр. Спасибо, Александр. Успехов. Спасибо. Сколько вот задействованность вашей команды в Еврокубках влияет на ее игру, выступление в регулярном чемпионате? <свист> я уже много раз отвечал на этот вопрос. Конечно, влияет, да, но, конечно, не, не особо легко играть там, в таком ритме, там, две игры подряд, да, две игры в неделю, имею в виду, да, и, и игрокам настраиваться так и так, ну, в таком ритме, и команде полноценно тренироваться, да, но очень много или большинство европейских команд, которые выступают в двух турнирах, имеют такое же расписание. И все с этим справляются, с этими вещами, да. И наша команда не исключение, да. И так что это наша задача тренеров, игроков, быть концентрированным и, и показывать свое мастерство, свой уровень. индивидуальной команды не один раз в неделю, да, но ну, а два раза в неделю. Да. Скажите, кто из ваших игроков в сегодняшнем матче вас приятно удивил, так сказать, сделал скажем, ну, ну не больше, но ну, то, что он умеет, а вот кто-то, скажем, не справился с задачей, которую уже мог бы решить. ну я всегда я всегда считаю так, если команда выиграла и игроки э, играли э, с хорошей отдачей и выполняли, э, старались выполнять, да, не всегда это удается, За указание тренера или план игры, то то все они э, сыграли хорошо. Кто-то помог в защите, кто-то помог в нападении, кто-то сыграл больше минут, кто-то меньше. Да. Скажу сегодня, что, конечно, не могу сказать, что мне все нравилось и нам все удалось. Да. Были много разных погодных бросков, нападений, были какие-то тактические ошибки в защите. Но, как я вижу по статистике и по тому, что как я видел игру, и отдача была на хорошем уровне. Да, мы выиграли щит, да, мы старались защитить защите удержать врачиш лидеров, где-то это удавалось лучше, где-то нет. Так что я думаю, что команда, как я это получилось в конце, это была командная победа, и каждый нес свою лепту. Карлос Александр нам уже сказал, что Попов получил повреждение. Можете подробнее, пожалуйста, рассказать, это рецидив или это что-то? Ну, что Нет, он, он просто упал, да, они не, не, неудачно, да, и подвернул ногу, но и они а доктор, да, это мы будем смотреть доктором и решать, как, ну, как серьезно эта травма. Скажите, вот со стороны говорят виднее, вот как, чего не хватило? хозяевам площадки, чтобы все-таки побороться более плотно за победу, а не только до последней, до последней минуты до Конечно, мы анализировали Николаев, вашу команду перед выездом суда и смотрели последние игры. И мне очень нравится ваша команда, как они играют, какой настрой, какая отдача, как что играли с сильными противниками, да, с будильниками, я смотрел есть, да, игру с Донецком, да. Хоть команда проиграла, но, но это была э, хорошая командная игра, где выиграл да, сильнейший, так получилось. Да. Так что я не могу сказать, что у вас есть какие-то явно команде есть явно слабые места. Так что я думаю, команда хорошая, есть, э, наверное, задача тренера, и это уже ваш тренер должен решать, где команда должна прибавить или в тренировках, или Игроки должны прогрессировать, да. Карль, Владимир Конев в прошлом сезоне был с вами в Кривбассе, в этом сезоне он почти не играет. Он не прошел адаптацию, Или почему? Ну, да. он не прижился еще в команде. Да, ну где-то это моя вина, потому что Конев очень хорошо работает в тренировках и, и старается прогрессировать индивидуально, и он работает сам сам индивидуально много, и команд, конечно, в тренировках себя тоже доказывает случае стороны. И всех игр, где мы ему дали возможность сыграть, он проявил себя. Да? Так что, я думаю, в будущем он будет играть больше. И, конечно, в команде есть игроки, которые в данный момент показывают, что они полезнее, да, чем, может быть, Конев. Да? Но все в его руках, и я думаю, что он может вырасти хорошим большим баскетболистом. Скажите, пожалуйста, трансфер Сизова из Химика Николаев, это уже при вас состоялся? В частности, сейчас в частности было при мне, потому что, когда мы вели переговоры с клубом, Сизов еще был тренировочном лагере клуба, так можно сказать, но э, клуб и сам игрок хотел каких-то перемен, и так что это было как бы обоюдное решение. Но вы не принимали, так что не можете сказать, что вы. Да, ну я думаю, что в клубе такого плана же игроки есть и Рябчук и э, и. Попов и Сизов, и они очень как бы одинаковые. Где-то немножко игроки хорошие, игроки из хорошем смысле, да. И, и потому и как бы трудно их всех использовать, да. И кто-то по минутам, по игровому времени, по то, что тренер ему может уложить, страдает, да. Спасибо. Спасибо, Спасибо вам. Спасибо. Удачи. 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 Uh, what, uh, what about your legs? When uh, did you get these traumas? Uh, not in one moment. Uh, under the basket, somebody jumped on my ankle and uh, I stretched the ankle. So. It was in the first half? Yeah, yeah. Now we will see the therapy. And, the and how serious it is? I hope it's not so serious. Just, uh, the ankle is a little too big now, but a few days will be okay, I hope. <laughs> so, uh, uh, so, we hope uh, you get uh, ready for the next match and you'll be healthy and uh, good luck to you. Thank you very much. Uh, we'll

Uh, I don't think that they show something better today than us. It's about details, and because of some small details, we lost the game. But I say, for example, if we compare this game with a game against uh, Donetsk or something, we play much better, and I hope that we'll continue that way. Thanks. That Адрес, в конце матча э, Фрейманис дважды остался открытый на дуге. Э, вы, ну, вы рассказывали большим, что он бросающий в центр? Ну, мы рассказывали, не знали. Просто вот Кервин еще не, не адаптировался настолько в европейском баскетболе, что оставил его свободным. Это просто уже немного удачи тоже он попал в такой трехвичковый бросок, решающий. Э, адрес, вот э, вы мягко говоря, немножко вспылили в одном эпизоде, в четвертом периоде. Может быть, ну, по крайней мере, вот, не все видели вас в таком вот яростном состоянии. И, собственно, там был просто не анализ, а просто встряска такая психологическая для игроков. Как вы полагаете, вот после этого она подействовала нужным образом на команду? Ну, я не знаю, как действует просто в такой игре столько много глупых ошибок у нас было. И если и все равно мы всю игру держались рядом, мы могли выиграть даже эту игру. Если эти глупые ошибки снять, особенно в, в первой половине, некоторые, помните ситуации, как Сизо бросил в руки мяч, отдал. Просто во второй половине это такие решающие... Ситуации, где они вышли вперед пять очков, надо ну было догнать, но все равно так нельзя отдавать просто так мяч в руки. И эти команды, как химик, очень опытные, играют в Еврокуб, и сразу сразу нас сразу нам забили два решающих таких бросков, бросков, которых, может, и другая команда не забьет. И, как говорится, сильнейшему везет всегда. Так что считай, кому они были сильнее. И показывает протокол, что у них 21, который на нашем счете, это тоже решает исход игры. У нас 10 у них и 21 у нашего, так что это тоже показывает исход игры. Но ну, в принципе, в самом виде в такой игре можно выиграть. А вот мяч, который Алуфриев забросил после фала на нем, но не, не был засчитан, там э, по какой причине, что там. Да я не знаю, ну как, как суть, как рефери дали фол тогда, я думаю, что... Там да, надо смотреть. Он и, шел в проход. Ну я сходить. не буду анализировать. Сами смотрите видео, думаете. Казов и Скляв были в предыдущем сезоне под вашим руководством. Прошли тренировочный лагерь, а ну, недавно покинули команду. Что случилось, какие причины? Ну я недоволен. Э, не, э, не тех, ну как говорится, опытом этих игроков и как говорится, ну что они делают на площадке? Не хватает у них ни техник, ни мастерства, чтобы, чтобы они смогли нам помогать. Ясно, что-то они постараются, но достаточно уже опытные игроки, которые должны на опыте команде помогать, но в принципе они очень мало помогают. И наше решение было такое, что лучше играет молодежь. Череповский на этой позиции. Я думал, сегодня он много не испортил игру. За 13 минут сыграл нормально. А клуб будет еще усиливаться? Может быть, украинцы есть какие-то, например, в связи с этими отчислениями? Ну, украинцев, не знаю, я думаю, даже где-то в высшей лиге смотреть, но я думаю, что много вариантов нет. Будем смотреть еще. Руководство дало задачу искать игроков иностранных, но пока какая ситуация есть, такая есть. Ищем. Скажите, вот... Все, все ли игроки поедут на выезд на кубковые игры э -э в, Карпат, в Карпаты? Я Суще? думаю, что все поедут. 11 игроков осталось. Нам даже не 12, так что поедут все. Все должны играть. И эти кубковые игры, я думаю, очень такой хороший турнир, где мы можем заигрывать свою молодежь. Mm. Потому что если, конечно, мы будем, будем бороться за... В каждой игре за победу, но в принципе, если будем чувствовать, что у нас проблемы, мы будем пускать молодежь, пусть набирает опыт. хоть Как-то использовать эти вопросы. Да. Спасибо. Спасибо.